السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. एक दुनियादार शख्स को Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хазур говорит, если мирскому человеку сказать, когда в человеке появляется истинная богобоязненность, то это означает, что он обретает все блага этого мира, он обязательно скажет, что все это является абсурдными словами, и все это говорится только во имя религии и для того, чтобы собрать вокруг себя людей. Да, это тоже правильно. В наше время некоторые люди говорят такие вещи якобы ради религии, имея свои личные корыстные интересы, в то время как они сами не обладают богобоязненностью, и ее не бывает и у их последователей. А с другой стороны, мы видим, что пророки и общины, которые следуют их истинному учению, обладают истинным пониманием богобоязненности. Несмотря на то, что они, живя в этом мире, занимаются мирскими делами, они заняты также поиском богобоязненности и следуют ей. Ко мне, говорит духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, да пребудет с ним могучая помощь Всевышнего Аллаха, приходят сотни писем, в которых люди просят молиться за них и их потомков, чтобы в них появилась богобоязненность. И такое духовное преобразование возникло в них, несомненно, из-за того, что они уверовали в Хазрата обетованного Мессию мир ему, и из-за того, что они ощущают свою ответственность в выполнении своего баята, обета верности. Это их желание, их связь с Аллахом и страх перед Ним и боязнь Его наказания сделали их равнодушными к мирским вещам, но при этом они не оказались лишенными мирских благ. Всевышний Аллах дарует мирские блага своим пророкам, и Он также дарует мирские блага и тем, кто поистине уверовал в них и следует их учениям.
Да, иногда у них возникают временные затруднения, но затем Всевышний Аллах оказывает им свою милость, и их положение улучшается. И также богобоязненный человек довольствуется малым, и благодаря этому он легко переносит незначительные затруднения. И затем, когда Всевышний Аллах оказывает ему свою милость, он проявляет ее в своих словах и действиях. И затем у него появляется привычка благодарить Всевышнего Бога даже за самое малое, что Он дарует ему. И когда у богобоязненного человека появляется привычка благодарить, тогда Всевышний Аллах оказывает ему еще большую милость. И глядя на милости Всевышнего Аллаха, истинно верующий бывает готов на все большие пожертвования, и не только готов, но и приносит их. Истинным пониманием этого в наше время обладают только мусульмане Ахмади, которым предшествовало время и пример святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, а также время и пример его искреннего слуги, обетованного Мессии и Махди, мир ему. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, рассказывая об этом, в одном месте изрекает: «Знайте, люди отняли все у благородного посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и также они отняли все его сподвижников, да будет доволен им Аллах. Но они ни о чем не беспокоились, отдавая предпочтение Всевышнему Богу. И в итоге Всевышний Бог даровал им все. И также Хазрат обетованный Мессия мир ему, который оставил все ради Всевышнего Бога, несмотря на то, что он был наследником половины имущества своего отца, которой позже Всевышний Аллах даровал возможность стать мусульманкой Ахмади, называла его дармоедом, и он испытал многие притеснения, но в итоге Всевышний Аллах даровал ему все. Хазрат обетованный Мессия мир ему описывает это время в своем стихотворении следующими словами: «Моей пищей были объедки со столов, а сегодня я стал кормильцем многих людей». Это означает, чтобы он жил, питаясь кусками пищи, которые оставались от других. Но теперь Бог даровал мне такую возможность, что тысячи людей питаются с его стола. Когда мы сравниваем первоначальное время общины с тем, что было позже, то мы, мусульмане Ахмади, конечно, увеличиваемся в вере. Описывая это положение, Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, изрекает: «Когда родился Хазрат обетованный Мессия мир ему, его родители радовались его рождению, но когда он стал взрослым, проявилось его отсутствие интереса к мирскому, и его отец, увидев это его состояние, издавал вздохи сожаления, говоря: «Наш сын не способен ни на какую мирскую работу». А затем Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, рассказал один случай, о котором я уже неоднократно рассказывал. Об этом событии ему рассказал один сикх, который рассказал: «Нас было два брата, которые приходили к Мирзе Сахибу. И однажды Хазрат Мирза Гулам Муртаза Сахиб, отец обетованного Мессии, сказал нашему отцу о том, что мы часто ходим к его сыну, и чтобы мы сказали ему, что ему надо заняться чем-то полезным. И когда мы пришли к Мирзе Гуламу Ахмаду, мы сказали Мирзе Сахибу: ваш отец испытывает сожаление в связи с тем, что его младший сын будет жить, питаясь лепешками своего старшего брата, потому что он ничего не делает. Он сказал нам: скажите ему, чтобы он еще при моей жизни занялся каким-то делом, я постараюсь найти ему хорошую работу, потому что когда я умру, для него будут закрыты все источники существования». И когда мы пришли к Хазрате Мирзе Гуламу Ахмаду, мы сказали Мирзе Сахибу:
ваш отец испытывает сожаление в связи с тем, что его младший сын будет жить, питаясь лепешками своего старшего брата, потому что он ничего не делает. Он сказал нам: скажите ему, чтобы он еще при моей жизни занялся каким-то делом, я постараюсь найти ему хорошую работу. Потому что когда я умру, для него будут закрыты все источники существования. И когда мы пришли к Хазрату Мирзе Гуламу Ахмаду, мы передали ему мнение его отца и сказали ему, что он испытывает боль, видя ваше состояние. И также мы сообщили ему о том, что произойдет с ним после того, как умрет Хазрат Мирза Гулам Муртаза. И мы сказали ему: почему вы не слушаете своего отца? В то время отец Хазрата Обетованного Мессии старался устроить его на работу в штате Капуртала. И было принято решение назначить его чиновником системы образования штата. Ему даже пришло уже предложение занять эту должность. Эти сикхи рассказали. Когда мы сказали ему, почему он не слушается своего отца, он ответил: мой отец напрасно беспокоится, почему он волнуется о моем будущем. Я уже служу тому, кому я должен служить. Мы вернулись и обо всем этом рассказали Мирзе Гуламу Муртазе Сахибу. Мирза Гулам Муртаза Сахиб сказал: если он так сказал, то это хорошо, потому что он никогда не лжет. Далее Хазрат Обетованный Реформатор рассказывает: вот таким было начало деятельности Хазрата Обетованного Мессии мир ему, и затем, когда он умер, это не стало концом его деятельности, и его миссия была продолжена. Еще до его смерти вокруг него собрались тысячи людей, которые были готовы пожертвовать своей жизнью ради него. А затем Хазрат Обетованный Реформатор цитирует то же самое стихотворение, которое я прочитал выше. «Моей пищей были объедки со столов, а сегодня я стал кормильцем многих людей». Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, рассказывает, какой скромной была его деятельность в начале, но во время пика его деятельности в его столовой ежедневно кормили пищей 250 человек. И это не считая тех людей, которые работали в столовой. Нет никакого сомнения в том, что он был наследником имущества своего отца вместе со своим братом. Но у землевладельцев существовало правило, что землю в наследство получал только тот, кто на ней работал. А тот, кто не работал на земле, тот не получал еще наследство. Обычно люди говорят: тот, кто не работает на земле, не имеет права получать ее в наследство. Когда к обетованному Мессии мир ему приходил какой-то гость, он просил пищу для этого гостя у жены своего брата, а она обычно говорила о нем: он ничего не делает и только зря ест хлеб. Обетованный Мессия мир ему кормил гостя своей пищей и сам ничего не ел. Иногда он питался жареным горохом. А затем Хазрат Обетованный Реформатор рассказывает: посмотрите на могущество Всевышнего Аллаха. Это жена брата Хазрата Обетованного Мессии мир ему, которая относилась к нему с презрением, приняла Ахмадият, принеся обет верности посредством меня. Одним словом, когда Всевышний Аллах начинает какое-то дело, то его начало кажется незначительным, но его конец бывает таким, который вызывает удивление у всего мира. Сегодня мы видим, что столовая Хазрата Обетованного Мессии мир ему работает не только в Кадияне, но и по всему миру. В то время хлеб пекли только в 2 или 3 тандурах. Но сегодня есть такие большие электрические печи, в которых могут печь лепешки для сотен тысяч людей. Столовая Обетованного Мессии мир ему на Джалсе Салана, которая проходит здесь, в Великобритании, тоже бывает очень большой. Как я уже сказал в прошлой пятничной проповеди, в этой Джалсе Салана участвовали некоторые журналисты,
И на них очень хорошее впечатление произвели электрические печи для выпечки лепешек. И всем понравились эти лепешки, которые готовились в этих печах. Один из них, съев одну лепешку, спросил: «Могу ли я съесть вторую лепешку?» И мусульманин Ахмади, который их сопровождал, сказал: «Ешьте сколько хотите, это столовая обетованного Мессии мир ему, здесь хватит пищи для всех». Одним словом, было такое время, когда к обетованному Мессии мир ему приходили гости, и он кормил его своей пищей, а сам оставался голодным. А сейчас наступило такое время, когда тысячи людей по всему миру питаются в его столовых. Но это не является вершиной развития. Наступит такое время, когда его столовые распространятся по всему миру, и миллионы людей будут питаться в его столовых. И также они будут развиваться в своей богобоязненности после того, как они уверуют в Него. Сейчас мы наблюдаем, что мусульмане Ахмади совершают пожертвования высокого уровня. И, иншаллах, если Аллаху будет угодно, этот уровень будет расти. Если кто-нибудь поразмышляет о нынешних столовых Хазрата обетованного Мессии мир ему и сравнит их с начальным периодом его жизни, то он увидит в этом большое знамение его истинности. И это увеличивает нашу веру. И то, что члены общины совершают финансовые пожертвования на его столовую, тоже является результатом богобоязненности обетованного Мессии мир ему. И эту богобоязненность члены общины обрели благодаря тому, что они связали себя с обетованным Мессией мир ему. Пусть Всевышний Аллах даст нам возможность создать в себе истинную богобоязненность. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, рассказывая о различных событиях из жизни Хазрата обетованного Мессии мир ему, после этого делает выводы из этих событий. И в этих выводах он говорит об очень тонких вещах, и он настолько прекрасно говорит об этих тонких вещах, что они увеличивают нашу веру и наши знания. Хазрат обетованный реформатор рассказывает о том, как питался Хазрат обетованный Мессия мир ему. И он рассказал, что он питался совершенно уникальным образом. Хазрат обетованный Мессия мир ему отламывал кусочек лепешки и потом разминал его в своих пальцах до маленьких кусочков, постоянно произнеся «Субханаллах, Субханаллах, пречист Аллах, пречист Аллах». И потом он брал один из этих маленьких кусочков, макал его в подливу и клал в свой рот. Это было его постоянной привычкой. И те люди, которые это видели, говорили: он словно искал в лепешке ее дозволенную часть. Но на самом деле он делал это, испытывая сильные чувства по отношению к религии. Он думал: мы питаемся пищей, в то время как религия Аллаха терпит бедствие. И каждый кусочек хлеба словно застревал у него в горле. И, произнося слова «Субханаллах», «Пречист Аллах», он словно извинялся перед Всевышним Аллахом за то, что он питался этой пищей, которую он сделал необходимой для него. Потому что ему не подобает употреблять эту пищу в то время, когда его религия терпит бедствие. Далее Хазрат обетованный реформатор рассказывает, эта пища была для него борьбой, которую вели между собой его потребности, соответствующие его человеческой природе, и его страстное желание служить религии. Одним словом, он был вынужден потреблять пищу, но истинной его заботой было развитие ислама.
Таким образом, Хазрат обетованный Мессия мир ему обращает наше внимание на то, что когда мы пользуемся каким-то благом Всевышнего Аллаха, мы должны благодарить Его и восхвалять Его. И помимо этого, мы должны испытывать боль за Его религию. Мы должны стремиться к тому, чтобы вложить свою лепту в развитие ислама. И Его восхваление Всевышнего Аллаха при употреблении пищи подобно разъясняется в следующем аяте Священного Корана: прославляет Аллаха то, что в небесах, и то, что на земле. Хазрат, обетованный реформатор, делает вывод, что когда обетованный Мессия мир ему употреблял в пищу лепешки, он разламывал ее на маленькие кусочки, и он съедал только некоторые из этих кусочков, и когда он вставал, многие кусочки оставались на скатерти. Но неизвестно, почему Хазрат обетованный Мессия мир ему так делал. Некоторые сподвижники говорили, что обетованный Мессия мир ему искал те кусочки, которые восхваляли Всевышнего Аллаха. Но я не слышал об этом из уст обетованного Мессии мир ему. Но я помню, что люди говорили об этом. Почему Всевышний Аллах изрекает: прославляет Аллаха то, что в небесах, и то, что на земле, если мы не слышим этого? Если мы не можем слышать этого прославления, то для чего нужно было говорить нам об этом? Разве где-то в Священном Коране написано, что в раю 10 тысяч лет находится, например, один человек по имени Абдур-Рашид? Нет, такого в нем не сказано, потому что такие вещи не приносят нам никакой пользы. Но когда Всевышний Аллах изрекает, что прославляет Аллаха то, что не в небесах, и то, что на земле, то это означает: «О люди, слушайте их прославление». Например, когда кто-то говорит: «Появилась луна», то это означает: «О люди, придите и посмотрите на нее». Когда кто-то говорит, что этот человек хорошо поет, то это означает: «Давайте пойдем, послушаем его пение». И также, когда Всевышний Аллах изрекает, прославляет Аллаха то, что в небесах, и то, что на земле, то это означает: слушайте их прославление. Одним словом, отсюда становится ясно, что прославление Аллаха является такой вещью, которую можно слушать. И способность слышать прославление Всевышнего Аллаха может быть двух уровней: низкого уровня и высокого уровня. Хорошо могут слышать прославление Аллаха те люди, которым даны уши и глаза. Поэтому верующим сказано, что когда они начинают принимать пищу, они должны произносить слова «Бисмиллахир Рахманир Рахим» во имя Аллаха Всемилостивого Милосердного. И когда они заканчивают прием пищи, надо говорить «Альхамдулиллах», вся хвала принадлежит Аллаху. И когда они надевают новую одежду или видят что-то хорошее, то они должны прославлять Аллаха за эти вещи. Одним словом, прославление Аллаха верующим означает, что он подтверждает, что эти вещи тоже прославляют Всевышнего Аллаха. То есть он подтверждает прославление Аллаха одеждой, пищей и другими вещами. Когда человек начинает употреблять пищи с произнесения слов «Бисмиллахир Рахманир Рахим» во имя Аллаха Всемилостивого Милосердного и заканчивает ее, произнеся слова «Альхамдулиллах», вся хвала принадлежит Аллаху, и, одевая новую одежду, он возносит мольбу, то это является прославлением Аллаха человеком. Но на самом деле это является прославлением Аллаха этими вещами посредством человека. Далее Хазрат обетованный реформатор изрекает: сколько среди нас есть людей, которые так поступают. И когда они идут в горы, видят реки, видят зеленеющие поля или слышат пение птиц, то какое впечатление это на них производит? Возникает ли в их сердцах прославление Аллаха, когда они видят эти вещи? Если нет, то это означает, что этот человек не слышит прославления Аллаха
этими вещами. Если вы говорите, что ваши уши не слышат прославления Всевышнего Аллаха этими вещами, то в ответ на это я говорю вам, что мнение вещей не слышимы ушами, но однако они возникают в сердце. Одним словом, каждые слова благодарности, произносимые человеком, видящим проявление могущества Всевышнего Аллаха, является прославлением Аллаха этими вещами. Но это прославление выражается посредством уст человека. И необходимо понимать эту тонкость. И каждый должен по возможности приобрести эту привычку. Более того, мы должны приложить усилия, чтобы приобрести эту привычку, и это является проявлением богобоязненности. В эту эпоху Всевышний Аллах ниспослал обетованного Мессию, мир ему, чтобы он выразил красоту ислама и дал ответы на обвинения, выдвигаемые против ислама. В этой связи Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, рассказывает об одном событии. Однажды, когда обетованный Мессия, мир ему, сидел в мечети, туда пришел один христианин и сказал: «Вы говорите, что язык священного Корана является матерью всех языков, однако языковед Макс Мюллер написал, что про язык должен быть кратким и содержать в себе много смыслов. Но затем люди изменяют эту способность языка». Хазрат обетованный Мессия, мир ему, ответил: «Мы не согласны с этим правилом Макса Мюллера, но допустим, что мы согласимся с этим правилом, чтобы избежать длинных дебатов. Давайте посмотрим, соответствует ли этому правилу арабский язык или нет». Этот человек сказал: «Английский язык по сравнению с арабским языком является в этом смысле очень высоким языком». Хазрат обетованный Мессия, мир ему, не знал английского языка, но он спросил: «Скажите, как будет по-английски «моя вода»?» Он ответил: «My water». Обетованный Мессия, мир ему, сказал: на арабском языке смысл всего этого выражения передается словом «ма'i». Теперь скажите, что короче, «my water» или «ма'i»? Хазрат обетованный Мессия, мир ему, не знал английского языка, но Всевышний Аллах сделал так, чтобы он задал обвинителю такие вопросы, которые в итоге обернулись против обвинителя, и у него не было никакого ответа на это, и он был вынужден признать, в таком случае арабский язык является более кратким языком. Всевышний Аллах обещал святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, относительно священного Корана, что он всегда будет оберегать его от нападок врагов. То есть всегда будут рождаться такие люди, которые будут читать священный Коран и будут самозабвенно любить его, и будут толковать его, и будут отвечать на обвинения врагов ислама. Во-вторых, Всевышний Аллах вложил в священный Коран такие качества, что он сам отвечает на обвинения обвинителя. Далее Хазрат обетованный реформатор рассказывает: царь Саид Ахмад хан в свое время дал ответы на обвинения христиан, и затем Всевышний Аллах ниспослал обетованного Мессию, мир ему, и он длительное время противостоял нападкам врагов на ислам. И когда он скончался, даже его враги признали, что он настолько хорошо защищал ислам, что после святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в исламе нет другого такого человека.
Всевышний Аллах оберегал святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, когда враги нападали на него с мечом. Он спасал его, и это является чудесным проявлением следующего аята: «И Аллах защитил тебя от людей». И когда враги нападали на ислам посредством пера, то Всевышний Аллах не спаслал таких мусульман, которые ответили им, опираясь на исторические факты, и они сказали им: «Те обвинения, которые вы выдвигаете против ислама, оборачиваются против вашей религии». И обетованный Мессия мир ему сам дал ответы на все эти обвинения. Одним словом, сегодня мы можем отвечать на обвинения, которые люди выдвигают против ислама, опираясь на книги обетованного Мессии мир ему. Поэтому мы должны обратить свое внимание к учению Хазрата обетованного Мессии мир ему. Всевышний Аллах сам оказывает поддержку своей религии, и Он сам учит людей новым доводам и открывает их сердца. Некоторые люди бывают незнающими, но всегда показывают себя как знающие, поэтому иногда у них возникают проблемы, и они дают повод своим противникам смеяться над ними. В этой связи Хазрат обетованный реформатор рассказывал об одном событии. Некоторые люди сами создают новые вещи в религии, и они не понимают того, какие постыдные вещи они совершают. Один человек из Баталы во времена Хазрата обетованного Мессии мир ему принял Ахмадият, и он был очень искренним мусульманином Ахмади. Он слышал из уст обетованного Мессии мир ему, что арабский язык является матерью всех языков, то есть все языки происходят от арабского языка. Его очень интересовал этот вопрос, но у него было недостаточно знаний, и он также недостаточно хорошо знал арабский язык. Но он всегда пытался доказать, что каждое слово произошло из арабского языка. Однако обетованный Мессия мир ему не только хорошо знал арабский язык, но он хорошо знал также и грамматику арабского языка, и то, что он доказал, опираясь на знания. Когда он говорил, что в Священном Коране сказано обо всех вещах, то это не означало, что в Священном Коране сказано о том, как должен работать плотник, или о том, как надо работать на земле, а означало, что в Священном Коране находятся ответы на все религиозные вопросы. Но этот человек понял его слова так, что в Священном Коране сказано обо всем. Кто-то спросил у него: а в Священном Коране упомянуты картофель и перец? Он ответил: да, читайте аят, выходит из них обоих жемчуга и кораллы. В нем говорится о картофеле и перце. Он сказал это потому, что на урду эти слова звучат похоже на слова жемчуга и кораллы на арабском языке. Далее Хазрат обетованный реформатор изрекает: с одной стороны, мусульмане говорят, что нельзя отменить то, что сказано знатоком фикха, и они думают, что его решение является окончательным решением. А с другой стороны, они поступают так, что изменяют слова Священного Корана. Я вспомнил, говорит Хазур, что один богослов во время смуты против Ахмадията в 1974 году выступал против Ахмадията и очень своеобразно толковал аят «Куль хува Аллаху ахад».
И он сказал, в Священном Коране написано: «Скажи, он Аллах единый». И эти слова означают, что Ахмади неверующий. Вот таким образом они берут доводы из Священного Корана. Далее Хазрат Обетованный Реформатор изрекает: есть такие люди, которые излишествуют и не придерживаются никаких правил. Однако самым лучшим правилом является поступать, придерживаясь золотой середины. Человек должен всегда быть готов принять от Всевышнего Аллаха любое изменение в судьбе, потому что изменение судьбы находится в руках Аллаха. И когда Он хочет изменить судьбу человека, то никто в мире не может удержать его. Некоторые люди размышляют неправильно, и в этой связи Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, рассказывает об одном событии. Один человек во времена обетованного Мессии, мир ему, приехал в Кадиян и сказал: Мирза Сахиб сказал о себе, что он Авраам, Ной, Моисей, Иисус и Мухаммад, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И мне Всевышний Аллах тоже говорит, что я Мухаммад, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Люди начали ему объяснять его ошибку, но он сказал, что ваши доводы не оказывают на меня никакого влияния, потому что я сам слышу голос Всевышнего Аллаха: «Ты Мухаммад». Люди устали объяснять ему и решили, что будет лучше отвести его к Хазрату Обетованному Мессии, мир ему. Поэтому они попросили будущего первого халифа рассказать обо всем Хазрату Обетованному Мессии, мир ему, и попросить у него найти время для встречи с этим человеком. Будущий первый халиф рассказал обо всем Хазрату Обетованному Мессии, мир ему, и Обетованный Мессия, мир ему, сказал: «Позовите его». Они привели его, и он снова сказал: «Всевышний Аллах всегда говорит мне, что я Мухаммад, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним». Но Обетованный Мессия, мир ему, сказал: «Всевышний Аллах не говорит мне постоянно, что я Авраам, Моисей, Иисус, но когда Он говорит мне: «Ты Иисус», Он дарует мне качество Иисуса, а когда Он говорит мне: «Ты Моисей», Он дарует мне знамение Моисея». Если Всевышний Аллах всегда вам говорит, что вы Мухаммад, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, то дарует ли Он вам глубокие знания и понимание Священного Корана или нет? Он ответил: «Ничего Он мне не дает». Посмотрите, в этом и состоит разница между правдивым человеком и лжецом. Если какой-то человек принимает у себя какого-то человека в качестве гостя, то он угощает его. Но если кто-то просто шутит над человеком, то он приглашает его к себе в дом, ставит перед ним пустую посуду и говорит ему: «Перед вами находится плов и сладкий рис, украшенные пряностями и шафраном. Поешьте это». Всевышний Аллах не шутит, но сатана шутит. Если вам говорится: «Ты Мухаммад», и вам не даруется глубокое понимание Священного Корана, то говорящий вам это является сатаной, а не Богом. Всевышний Аллах всегда дарует человеку то, о чем он говорит ему. А если вам не даруется это, то вы должны быть убеждены в том, что эти слова внушает вам сатана, а не Бог. Истиной является то, что Всевышний Аллах создает в человеке изменения. И некоторые люди, не понимая своих снов, попадают в недоразумение. Они начинают говорить о своих больших притязаниях, и они находятся под влиянием сатаны. Если Бог дарит кому-то что-то, то Он вместе с этим дарит ему свой блеск, свою поддержку и свои знамения. И Он также проявляет свою практическую поддержку. И это мы видели в жизни обетованного Мессии, мир ему, и в жизни обетованного Реформатора, да будет доволен им Аллах, и в установлении системы Ахмадийского халифата.
Да увеличит Всевышний Аллах веру и убежденность каждого мусульманина Ахмади, и пусть Он дарует ему понимание этих вещей. После пятничной молитвы я проведу заупокойную молитву Джаназа Гаиб госпожи Сахибзады Аматуль Бари. Она скончалась ночью между 31 августа и 1 сентября. Ей было 87 лет. Инна лилляхи ва инна иляхи роджиун. Она приходилась внучкой обетованному Мессии мир ему и была дочерью Мирзы Шарифа Ахмада. Она была внучкой господина Наваба Мухаммада Али хана и невесткой госпожи Бегум Аматуль Хафиз и господина Наваба Абдуллы хана. Ее мужем был уважаемый господин Аббас Ахмад хан. Она приходилась мне тетей по отцу. Она родилась 17 октября 1928 года в Кадияне. 29 декабря 1944 года она вышла замуж за Мия Аббаса Ахмад хана. Церемония их никаха была проведена вторым халифом обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах. Это событие пришлось на пятницу. В связи с этим Хазрат второй халиф сказал: прежде чем начать пятничную проповедь, я хочу объявить о никахе и о брачной церемонии некоторых людей. Как я уже неоднократно говорил, в настоящее время я могу провести брачную церемонию только своих родственников или тех, кто является для меня подобным родственнику. К примеру, тех, кто посвятил свою жизнь служению религии. Кроме этого, я могу провести церемонию никаха тех, кто подал заявление провести коллективную церемонию никаха в тот момент, когда я провожу церемонию никаха своих родственников. Как бы то ни было, сегодня я объявлю о браке уважаемого господина Аббаса Ахмад хана, который приходится сыном моей младшей сестре и господину Амие Абдулле хану. Его невестой является дочь господина Мия Шарифа Ахмада. Одним словом, жених приходится мне племянником, а невеста является дочерью моей сестры. После этого он высказал различные наставления и упомянул имена тех, кто посвятил себе служению религии. Среди них он упомянул имя Мирзы Насира Ахмада, будущего третьего халифа обетованного Мессии. Он призвал других людей посвятить своей жизни служению религии. Затем он прочитал одно откровение обетованного Мессии мир ему. Он сказал: 60 или 70 лет назад обетованный Мессия мир ему получил откровение, которое гласило: «Ты увидишь свое многочисленное потомство». По благословению Всевышнего Аллаха, сегодня мы являемся очевидцами исполнения этого знамения. Важность этого знамения увеличивается день за днем. Некоторые знамения в момент своего проявления имеют очень важную роль. Однако со временем их важность уменьшается. Некоторые знамения в момент своего проявления являются незначительными, но со временем их важность возрастает. Одним словом, когда обетованный Мессия мир ему получил это откровение, он имел 2 сыновей. Затем Всевышний Аллах своей милостью даровал ему нескольких дочерей и сыновей. Сегодня потомки его сыновей и дочерей сочетаются браком согласно его откровению. И откровение «ты увидишь свое многочисленное потомство» исполняется в обновленном виде. Кто-то здесь может возразить и сказать, что и другие люди тоже видят свое потомство.
Однако возникает вопрос, сколько людей ощущает гордость за своего деда? Некоторые потомки не могут назвать даже имя своего деда. Это откровение показывает, что потомки обетованного Мессии, мир ему, ощущают гордость за своего деда. Люди указывают на них пальцами, называя их потомками обетованного Мессии, мир ему. Они будут говорить, что эти потомки являются знамением истинности обетованного Мессии, мир ему. Одним словом, это откровение указывает не только на его обильное потомство. В этом откровении также предсказано, что обетованный Мессия, мир ему, обретет очень высокий статус. Его потомки будут желать быть его близкими родственниками. Они обретут уважение, будучи его родственниками. Одним словом, в этом откровении речь идет не только о его многочисленном потомстве, но и о том, что его потомство будет всегда причислять себя к нему, даже если они станут правителями или обретут высокий статус. Одним словом, это откровение означает следующее. Всевышний Аллах обращается к обетованному Мессии, мир ему, и сообщил ему весть о том, что его потомство никогда не забудет его. Комментируя это откровение, обетованный Мессия, мир ему, сказал: «Один день печален, но 4 дня очень радостны». Это означает, что некоторые люди, согласно обычаю Всевышнего Аллаха, умрут, но они не будут умирать в большом количестве, чтобы не уменьшилось мое потомство. Напротив, оно постоянно растет. Вместо одного умершего рождается 4 человека. Таким образом, мое потомство увеличивается. Одним словом, потомство обетованного Мессии, мир ему, всегда будет признаком его величия. Они всегда будут горды своей связью с ним. Другими словами, они всегда будут признавать величие своего деда. Также и мир признает величие обетованного Мессии, мир ему. Я подробно рассказал об этом откровении для того, чтобы потомки обетованного Мессии, мир ему, осознали свои обязанности, и чтобы они всегда помнили о наставлении обетованного Мессии, мир ему, которое гласит: «Имея родственную связь со мной, не позорьте меня». Одним словом, причисление к его потомству не должно быть поводом для гордости, и им следует поступать согласно его учению. Будучи причисленными к нему, нам следует соответствовать тому высокому статусу, который был дарован ему. Пусть Всевышний Аллах дарует нам и его семье эту возможность. В период разделения Индии и Пакистана покойной госпоже Сахибзаде Аматуль-Бари посчастливилось ехать в одном автобусе вместе с Хазрат Ахмаджан во время переселения из Кадиана в Пакистан. После переселения она некоторое время жила в Лахоре, в саду Ратана. Там же останавливался обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах. После этого она постоянно проживала в Лахоре. Она была очень гостеприимна и заботилась о бедных людях. По своей природе она была очень открыта. Ее дом был всегда наполнен гостями. Ко всем она относилась с большим уважением. Круг ее общения был очень широк. Она имела обширные связи не только в кругу родственников. Каждый, кто был связан с нею, хвалил ее.
Она также хорошо относилась к своим родственникам из числа неахмадии, которые проживали в Малеркотле. Я видел многих студентов из нашей семьи, которые постоянно проживали у нее в период своего обучения в колледжах и университетах Лахора. Она принимала всех с открытым сердцем и оказывала им гостеприимство. Она была рада нам в любое время суток, как днем, так и ночью. Она всегда рассказывала нам исторические события из жизни обетованного реформатора. Всевышний Аллах одарил ее богатством. Она всегда тратила это богатство, заботясь о бедных людях. Она брала на себя расходы многих бедных студентов. Также она брала на себя свадебные расходы девушек из бедных семей. После смерти своего мужа, господина Мия Аббас Хана, посредством утверждения Назарати Таалим, отделения просвещения, она выплачивала стипендии от его имени. Недавно она упала и сломала ногу. После этого она перенесла 2-3 операции, но проявила большое терпение. Ночью 31 августа у нее случился сердечный приступ, и она скончалась. «Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун». Она совершала финансовые пожертвования в очень большом объеме. Всю свою жизнь она выплачивала пожертвования в системе Васият. Она занимала пост секретаря женской организации Ладжна Имаула в Лахоре с 1992 по 1994 год. Как я уже говорил, она очень заботилась о бедных людях. Она всегда сопереживала вместе с ними и в боли, и в радости. Такие качества я не наблюдала у других людей. Она всегда дарила подарки тем, кто нравился ей своим служением. Мунир Хафиз Абади из Кадиана пишет: в 1989 году она приезжала на Джалсу Салана, ежегодный съезд общины в Кадиян. Мне представилась возможность служить ей, и она в качестве реликвии подарила мне кусочек ткани из тюрбана обетованного Мессии мир ему. Кроме этого, вы, наверное, заметили, что на церемонии международного баята на Джалсу Салана в этом году я был одет в плащ другого цвета. Этот плащ обетованного Мессии мир ему был передан мне от нее. Этот плащ был получен ею по наследству от господина Мирзы Шарифа Ахмада. Затем она подарила его мне. Она проявляла огромное уважение к институту халифата. Она часто звонила мне и всегда желала говорить со мной. Она всегда беспокоилась о том, чтобы ее дети совершали благие деяния, чтобы они всегда пребывали в единстве. Пусть Всевышний Аллах сделает так, чтобы ее благие деяния были продолжены ее потомством. Пусть Всевышний Аллах сохранит их в единстве. Пусть Всевышний Аллах возвысит ее степень и достоинство в раю и простит ее. Как я уже сказал, после пятничной молитвы я проведу ее запокойную молитву.
हमेशा इनकी नेकियों को भी जारी रखने वाली हो और आपस में भी मिलजुल कर रहने वाली हो। अल्लाह ताला इनके दर्जात बुलंद फरमाए, मक़सूद का सलूक फरमाए। जैसा कि मैंने कहा कि नमाज के बाद मैं इनका जनाजा गायब अदा करूँगा। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु वमन युद्लिल्हु फला हादिय लहु वनशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वनशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। इबादुल्लाहि रहिमकुमुल्लाह इन्नल्लाहा यअमुरु बिल अदलि वल इहसानि व ईताइ ज़िल क़ुर्बा व यन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बग़य यइज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून। उज़्कुरुल्लाह यज़्कुरुकुम वदऊहु यस्तजिब लकुम वलज़िक्रुल्लाहि अकबर।